Здравствуйте, друзья! С вами проект Medical Surfer, и сегодня мы запомним последовательность аускультации сердца. Для этого воспользуемся словом «мальта», где М– митральный клапан, который выслушивается в области верхушечного толчка, А– аортальный клапан, он выслушивается на уровне второго межреберья у правого края грудины, Л– клапан легочной артерии, который выслушивается на уровне второго межреберья у левого края грудины, Т– трехстворчатый клапан, он выслушивается на уровне основания мечевидного отростка, и А. Снова аортальный клапан в дополнительной точке Боткина эрба на уровне четвертого межреберья между левой стернальной и парастернальной линиями. Спасибо вам за внимание и не забывайте писать свои мнемоники в группе ВКонтакте.